Ну что, всем салам алейкум, всех приветствую. Настал день замены втулок стабилизатора. Сейчас буду снимать те, что были. Там, кстати, стояли полиуретановые, уже меняли, видимо. И установили полиуретановый. Мой вам совет: никогда не ставьте полиуретан. Тем более на стабилизатор, потому что полиуретан износостойкий. То есть он как бы не сильно изнашивается, но сам стабилизатор стачивается. Поэтому ставьте обычную резину. Ну, а я начинаю. Чтобы снять крепление втулок стабилизатора, нужно вот для начала сверху с двух сторон длинным воротком или чем-нибудь и головкой открутить вот эти болты. То есть это вы, если вот отсюда вы посмотрите, с этой стороны и также с той стороны будут вот такие вот болты. Так, сейчас я вам свет сделаю. Чуть-чуть здесь со светом у меня проблемы. Вот они. Их надо для начала открутить и потом уже спускаться вниз, чтобы не возвращаться к этому. Так, ну что, вот те самые болты. Я их уже ослабил, открутил. Делать это нужно сверху, потому что снизу это будет крайне неудобно. Здесь у меня все в масле, не обращайте внимания. Это, как я говорил в прошлом видео, мой теплообменник. Я никак ничего не могу с ним сделать, он течет. Теперь смотрите, нужно еще вот эти болты открутить, подвинуть стабилизатор вперед и потом уже ослаблять вот эти. Так, вот они, вот так вот все видно. Просто если вы их сюда не сдвинете, вы не сможете там сзади. Сзади есть такие же болты, вы их не сможете ослабить, если не вытянуть сюда. Ну вот, в общем, открутил. Сейчас буду ослаблять их, растягивать, откручивать и снимать старые. Я сюда подкладывал резину, но это я не мог понять, от чего скрип, и поэтому для того, чтобы убедиться, что я делаю именно в них, подкладывал уже сюда резину. Но это помогло ненадолго, буквально на 2 дня. Вот они, те самые втулки, добрался до них. Это вообще, она была криво изначально затянута, деформировалась. И вот они как свободно ходят. От них и идет скрип. Сейчас буду их срезать и ставить те, что я купил. Так, почистил стабилизатор, почистил эти ушки. Крепление все, уже одну сторону зажал. Очень плотно зажалось, очень четко. Я думаю, я не прогадал. И скрипа у нас от них не будет. Сейчас вторую сторону тоже уже вот зачистил. Высохла она, обезжирил. Их тоже обезжирил. Ну, сейчас они обрабатываются еще. И сейчас буду собирать вторую сторону тоже. Кстати, когда снимал, я сделал вот метки здесь и центральную. То есть вам нужно обязательно тоже метки сделать, чтобы ровно собрать. Это имеет большое значение. Потом, если вы что-то не так сделаете, у вас стабилизатор может криво встать. Учтите этот момент тоже. Короче, несмотря на то, что я сделал метки, я запарился его устанавливать. Еще даже полностью не затянул. Фух, это было очень геморройное занятие. Плюс сломал вот здесь болт. Не могу найти ничего подходящего. Пока вот этот закручу. Потом надо будет его тоже поменять. Сейчас осталось закрутить сверху и подтянуть это все дело. И можно будет ехать. В общем, собрал все на место. Не без приключений, конечно. Болт сорвал один. Там, ну, еще разные всякие приключения были. Но, в общем, все собрал, еду. Никаких скрипов. Перед прям чувствуется, что стал очень собранный, такой плотный. А то лежачку что-то или ямку переезжаешь, и такая как труха была машина спереди. Я не думал, конечно, что стабилизатор так сильно на это влияет, но факт остается фактом. Сейчас машина очень плотная, собранная, все четко. Так что, думаю, втулки стабилизатора 221 имеют место быть и жить. Посмотрим, сколько они протянут. Не знаю, проезжу я столько на машине или нет. Я планирую ее продавать. Но все же, всем мира и добра.